Те, кто давно летает на теневупах, наверняка знакомы с этой зарядкой. Ну, а если вы только начали или планируете, то Wi-Fi Whoop Store V3 – это однозначный must-have для владельцев теневупов. Давайте разберемся почему. Она может заряжать до 6 аккумуляторов одновременно через разъемы PH 2.0 или BT 2.0, который, кстати, совместим с A30. Это удобно, чтобы зарядить сразу стартовый комплект и подзаряжать остальные в процессе полетов. Питать зарядку вы можете буквально от всего, что под рукой. XT60 – стандартный DC разъем, а если есть Powerbank, подключайтесь через USB Type-C с поддержкой Power Delivery 3.0. Есть возможность перевода баток в режим хранения, зарядка или разрядка до 3,5 или 3,85 вольт. Это действительно важная фишка, которая продлевает жизнь вашим аккумуляторам. При этом вам достаточно просто выставить нужное напряжение, вставить батки, неважно разряженные или заряженные, а остальное зарядка все сделает сама. Для процесса заряда можно выставить любой подходящий ток от 0,3 до 1,3 ампера. Настройка простая, все управление сводится к использованию двух кнопок, экран отличный, информативный, читается хорошо как на солнце, так и дома. Зарядка компактная, удобная, небольшого веса, примерно 130 с копейками грамм, отлично подходит для зарядки батареек как дома, так и в поле, что могут оценить любители фристайла и гонок на теневупах. Wi-Fi Whoop Store V3 – это одна из лучших, если не самая лучшая на данный момент зарядка для работы с 1С аккумулятором. Я по достоинству ее оценил, и если у вас есть опыт работы с данной зарядкой, пишите в комментариях, что вы о ней думаете.